Ролан Уорриер живет в городе Коктовик, Аляска. Мужчина работает гидом, показывая туристам красоты родного края. В тот день мужчина вышел в море на катере, направившись к прибрежному барьеру. Через время он заметил, что за его катером плывет белый медведь. Ролан – представитель коренной народности Аляски. Предки мужчины добывали себе пропитание охотой, поэтому он сам хорошо знаком с повадками местных животных. Ролан знает, что голодный медведь не делает разницы между морскими обитателями и людьми, вот только на этот раз животное даже не пыталось проявить агрессии, наоборот, гиду показалось, что медведь настроен дружелюбно. Ролан выключил двигатель лодки и дал медведю возможность приблизиться. Как оказалось, интуиция его не подвела. Мишка вовсе не намеревался нападать, от человека ему была нужна помощь. Скорее всего, животное нырнуло за добычей близко к рыболовной сети, и та полностью опутала его тело. Сам Ролан не мог справиться с проблемой, ему на помощь пришли капитаны и пассажиры других лодок, которые находились неподалеку. Вскоре людям удалось срезать с медведя сетку. Все то время, пока люди работали, Мишка старался не шевелиться, над водой свое тело он удерживал, схватившись лапой за лодку Ролана. Когда спасательная операция была завершена, животное с благодарностью посмотрело на всех своих спасителей и уплыло прочь. Дорогие зрители, если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До свидания.